Литературный клуб «Ключи». Это небольшое, можно даже сказать, камерное объединение творческих индивидуальностей, собирающихся где-то в самом сердце городка Пенза. Казалось бы, довольно типичный набор для довольно обычного литературного клуба, однако вовсе не таким объединением оказались «Ключи». Это был, есть и будет союз авторов не по интересу, а по призванию. Искренняя любовь к художественному слову, умение и интерес с ним работать, тонкое понимание литературы как искусства в полном смысле этого слова. Вот что было и остается краеугольным камнем в фундаменте литературного клуба «Ключи» с момента основания и остается таковым по сей день. «Ключи» никогда не были закрытым в самом себе сосудом. Это всегда было именно содружество, открытое для новых, ярких авторов и новых ценителей словесности. Привносить литературу в жизнь и вдохнуть жизнь в литературу. Разве это не прекрасно? Каждый из нас – это самобытная личность со своим видением и слогом, и у каждого есть возможность услышать и сказать, поделиться мнением и опытом, найти свою изюминку в литературе и дать возможность другим почувствовать ее вкус. Словом, о настоящем живом творчестве можно говорить много. Однако в случае «Ключей» именно эти принципы оказались жизнеспособными, потому что именно сегодня клубу исполняется ровно 10 лет. «Ключи» были основаны в пятницу 11 июля 2008 года в поселке Макшан Пензенской области. Поначалу это был скорее местный клуб, рассчитанный на поэтов. Однако со временем сфера его деятельности расширялась и наполнялась новыми направлениями. 222, 333, 444, 555, 678. Именно так каждый раз обозначалась очередная веха, пройденная клубом на протяжении первых 7 лет его существования. Эти 7 лет клуб «Ключи» провел в Макшане, собираясь в музее имени Малышкина. Конечно же, здесь нельзя не упомянуть тех, кто был с клубом «Ключи» все это время, кто участвовал в его создании и дал ему мощный толчок для развития. Ирина Исаева, один из основателей «Ключей» и первый руководитель клуба. Екатерина Комина, мастер ярких пейзажных зарисовок и простой чувственной лирики. Юрий Сурков, замечательный редактор и ювелир афоризмов, автор-составитель сборников «Рыцари вдохновения» и «Рыцари вдохновения 2. Восхождение». Павел Сухоруков, поэт с большим сердцем, привнесший в клуб идею театра стиха. Виталий Фатеев, восточный философ с русской душой. Виктория Баранова, нежный автор и девушка-весна в одном лице. Наталья Худякова, автор жизнелюбивых стихов с нотками светлой меланхолии. Ирина и Вячеслав Зубаревы, мама и сын, каждый из которых творил на своей волне. Отдельное спасибо хочется сказать Татьяне Кузовковой, директору музея Малышкина, который на 7 лет стал нашим домом. С сентября 2015 года литературный клуб «Ключи» собирается в Пензе. И с этой современностью связаны имена следующих авторов клуба «Ключи». Виталий Соколов, поэт и музыкант духовных поисков. Игорь Сирин, подлинный мастер слова и подтекста, присоединившийся к нам виртуально из города Сумы. Анна Иванова, автор-исполнитель, сделавший слово «простота» синонимом слова «поэтичность». Денис Чекайлов, поэт современного урбана, ищущий простые ответы на нетипичные вопросы. Евгений Аверин, глубокомысленный философ с кинематографическим уклоном. Мария Зотова, девушка, в поэзии которой сплелись изящество, декаданс и эстетика. «Ключи» живут в своем времени и включаются в современный литературный процесс, позволяя творчеству сосуществовать с настоящим, не забывая о достижениях прошлого и, надеемся, касаясь будущего.
Дорогие ключевцы, сегодня мне хотелось бы обратиться именно к вам. Я от души поздравляю вас с десятилетием нашего литературного объединения. Я уверен, что 10 лет – это не пустая дата. Я рад тому, что волею судьбы нам выпал этот поэтический жребий. Любовь к литературе – это серьезно, и она объединяет на года. Я безумно рад тому, что мы вместе, что мы собираемся и творим в это неспокойное, но безумно интересное время. Спасибо вам за то, что вы есть, и что ваше творчество делает литературный процесс живым, искренним и даже в чем-то непредсказуемым. И я уверен, что богатств словесности и творческого запала каждого хватит на то, чтобы всегда делать литературу живой и интересной. С днем рождения, клуб «Ключи», и до новых тебе открытий!